Я не знал, что это канал, зайду, гляну. Так, так, так. Древние монеты Украины не сейчас нет. Я с Казахстана слушай, русский прекратите дурь нести. Да это бесполезно, Азамат. У них это в крови. Нести дурь это у них в крови. Так, пол второго. Ну что, заканчивать? Так, да, я понял, Азамат, я понял, кому ты. Если вдруг я уеду, она вернется с этими марками, ой, открытками, 800 гривен максимум дашь ей. Так, золотые, золотое правило сейчас это одна цена, потом другая. Я принципиально точно так, так же. Так, я тоже русский, но я люблю Украину. Угадай, сколько у меня подписчиков. Понятия не имею. Как ты думаешь, есть ли сейчас русские, которые не несут бред без негатива? Есть, конечно, много. Я со многими общаюсь. Очень много адекватных русских, с которыми я отношусь вообще офигенно. Так, перестаньте спать в комментах. Так, мы все люди. Так, ребятки, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Блин, я вот это думаю, за эфир, наверное, минимум 1050 будет просмотров. Блин, лайков 226. Но это... Так, Димон, ты когда говоришь вам на еды, я срать сразу хочу. Это отлично. Это отлично полезно для здоровья. Так, у нас в Казахстане нормальные русские. Только сейчас монет нету, а были. Так, если она вернется, посмотри, чтобы открытки были оригинальные. Я посмотрел оригинальные открытки. Есть 5 монет, 890 царской России, 5 рублей. Что по цене у вас? Сохранный идеал. Блин, да я же не, я не, я не настолько, ну, марки, монеты. Блин, это такие вещи, которые я не настолько погружен, что ты мне пишешь там, там год. Вот только фальшака и штука что... наводела, что... Да вопрос даже не в этом, там, там новоделы, и приветствую. Там... Я просто там просто год и номинал мне не, не вообще ни о чем не говорит. Так, Ташкент, что продаешь? Так, Саша, помогите Димону открыть аккаунт на eBay. Мария у нас не мороз, сырость большая. Мороза сегодня нету на нет, сыра. Наоборот, так вы товар, откуда я с Киева? Товар просили показать. Вот всякие подсвечники, вазы, фруктовницы, конфетницы, марки, мельхиор, часы, иконы, всякие статуэтки, ножики, светильники, вазы, бокалы, рюмки, сервизы. Картины. В общем, картины. Дофига всего. Так, ты против России? Ну, конечно, против. Помогите найти служанку Олещука Владимира Изрона. Служил в учебке Бориспы. Служака. Изровна Служил в учебке Бориспы э -э 87 год. Так, откуда берете товар? Скупаю. Продам устрицу с документами. Какую устрицу? Так, я заметил там нож. Мне показалось, что есть финка. Нет, это не финки НКВД нету. Магнитофоны кассетные. Ну, сейчас нету, но бывает. Смотря, что именно интересует вас. Ты против России? Конечно, против. ли? доброго вам настроения и привет с Дальнего Востока. Леночка, приветствую. Привет, Почайна. Привет, Тарик. У тебя российский голос. Это о чем говорит так? Как хорошо было, когда братские народы были братскими. Так, так он может подменить. Показал одно, а потом вернется с копиями, как в фильме. Нет, да я в любом случае их буду пересматривать. Ну как дела там у Киевской Руси нормально? Так, у меня 253 тысячи подписчиков Финка.